Я очень хотел, чтобы они победили, но не получилось. Чтобы видно было. Ну, давайте, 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 давайте. Раз, два, три. Эх, на эту сцену бы хотелось бы позвать группу, которая не паникует абсолютно нигде и никак. А эти ребята уже думают, что можно в сцене. Дядьки еще нету, к сожалению, да. Ничего страшного. Ну что ж так? Ну, время у нас хватает, по тридцать дядькам мы, в принципе, можем уже так. Все равно, Саш. Да. Нам не надо. Да емае, ребята, ребята, ну давайте бедкость проявляем. По три попытки даем все шансы и карты у вас в руках. По три попытки, но Левин Сапог бесценен, смотрите, не проехал. Ой, не потеряйте. Не попадая, это не Продолжается движуха. а вот смотри, пацаны приехали со своими чешками. Что не может не радовать? Мы за любую перспективу и, как говорится, «Раз «Раз ты! Ты! Я на что? Раз, солнышко, поди поближе ки! Есть Такое правило у нас. Ой, что, Лева, они хотят своим. Я что-то не пойму, при своем то криву, что я не лапшу все снимаю, что к чему. А ты чем здесь склады? Я понимаю вашу радость. Вы поймите мою грудь. Вот именно. Итак, пол все-таки не попадает в свою цель. А мы ждем все-таки ребят, которые... А вот смотрите. Бурные аплодисменты встречаем наших... Только смотри не останавливайся. Ну давай, мочи, мочи. О да. -а -а! И и сапоги снимаем, а, сапоги снимаем. Стой, воевода, это на следующий конкурс идти дают. Все раздевайтесь, оставляйте все, это и свобод! А мы продолжаем наш конкурс. На и Левин сапог. Кто киданет, тот получит главный приз. Сапог в подарок. Бывает еще страшное. А мы встречаем наших ребят на Яве и рыжую бесстыжую, которая говорит, кидану сапог, хоть не бутылки, давай воду. И... далеко за первого места, ну почти, почти близко, да? Но все-таки не три. Итак, сапог на сцене, а ты, ты на волосах красавица, сосредоточься и будь бдительна. Ну не надо ж так на друг! Друг, ну куда ж